на той войне, часы ты видел на стене. Все умерли, они ходили. Одни в разрушенной квартире, они ходили как могли. Вот здесь, на краешке земли, они смотрелись, как осколок уюта, тишины, тепла. Напротив со ступенек школы, шатаясь, женщина сошла. Какой-то дед из серой мглы тебе кричал: «Не уходите!» Еще ты клены в парке видел, их расщепленные стволы. На той войне, ты видел девочку в окне. Она тебе рукой махнула, на ней был вязаный платок. Ты видел танковое дуло, рождает огненный цветок. И там солдат перебегал. Танк выстрелил, солдат упал, контуженный взрывной волной. Как он теперь домой вернется? Как он придет теперь домой? Тогда еще светило солнце. Потом пошел под утро дождь. Потом ты ел из банки борщ. Потом ты ложку потерял. Ложку потерял. Потом опять ходил в атаку. Потом ты спал. Потом ты спал. Во сне к тебе пришла собака, и вы с ним долго обнимались и радовались, как могли. И два воробушка купались, купались в золотой пыли.